Украинское общество Красного Креста это наш надежный стратегический я даже сказал, партнер. Это партнер, с которым мы строим долгосрочные отношения. Сегодня у нас очередной визит в Черкасскую область, и он вписывается в рамки нашего долгосрочного сотрудничества. С Канадским Красным Крестом ведем программу подготовка к зиме. Мы находимся на территории больницы детской областной больницы, где мы будем проводить подготовку к зиме с замене теплотрассы. Наши специалисты провели оценку ситуации на местах и определили значит, масштаб работы, установили бюджет, подписали сегодня соглашение и значит, будет вести работа, чтобы до наступления зимы мы могли наладить подачу значит, и водоснабжения, и тепла в неонатальное отделение для новорожденных детей. программа дает право, возможность обеспечить районы, дальние районы Черкащины медицинской помощью тем людям, которые на сегодняшний день нуждаются. В каждом автомобиле находится доктор, две медсестры и водитель. Они обеспечены Красным Крестом Украины заработной платой, медикаментами и нефтепродуктами о заправке автомобилей. Это в дополнение к одной бригаде мобильной, которая уже, была, уже, которая уже действует на территории монастырища. И значит, в общем числе, скорее всего, будет от 4 до 6 мобильных бригад. То что у нас на сегодня больше 140 тысяч перемещенных осиб, то это надзвичайно важно. Мы ну, вам очень благодарны за это від голови військової адміністрації. Також вели велика подяка. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Велике українське спасибо. спасибо.